Привет всем! Сегодня совпали так звезды, так скажем. Я решила показать свои продвижения по работе ветер в гриве Атриолис. Вот так вот у меня выглядит мой конь. Потрясающая, конечно, разработка. Осталось мне вот где не зачеркнуто, вот осталось. Ну, маленький небольшой кусочек. Я думаю, скоро я его уже закончу. Вот. Конечно, я обожаю схемы Атриолис, я обожаю эту ферму. И тут, конечно, много и одиночек, и разброс цветов такой прям вообще. Но это не беда. Главное результат. Результат обалденный получается. Вот, вышивается в принципе легко, несложно. Ну да, много блендов. Ну да, там разные сложения нитей. Но это тоже, как говорится, нормально. Тут вот видите, у меня висит нитковдеватель с маячком. Первые мои маячки. Тут тоже на ножничках маячок. Ну, в общем, вот. Следующий, наверное, следующий показ мой будет, наверное, уже окончена работа. Ну, я, по крайней мере, на это очень-очень надеюсь. Вот. Вот так вот он выглядит. Теперь я вам покажу свои продвижения по орхидее. Так вот выглядит моя орхидея. Здесь вот уже вот тут вот заканчивается цветочек один. Вот. Сейчас я закончу лошадь. Я прям все силы бросила на это. Вот. И вплотную уже займусь именно орхидеей. Потому что мне очень-очень хочется вышивать именно именно орхидею. Сейчас вот как бы нитки меня, крестики меня не заводят, так скажем. Вот, и мне хочется именно вот эту работу очень хорошо продвинуть. Вот. Очень мне нравится. Вышиваю я нитками титан. Вот такими. Вот. Очень хорошие нитки. Прям, я не знаю, я очень довольна. Прикупила еще 4 катушки. Только другой намотки. И прикупила еще бисерные иголки. Ну, конечно, они не такие вот длинные. Видите, она уже погнулась вся гнутая. Они не такие длинные, как эти. Как вот это вот именно. Мне нравится вот такой вот подлиннее вышивать. Она очень хорошо лежит в руке. И погнулась именно как вот шьешь. Вот. Очень удобно, так скажем, погнулась. Вот. Результатом я очень довольна. У меня организация все так же. Все на коробочке. Сажусь и вышиваю. Спокойно, не торопясь. Вот. Бисер весь, вот смотрите, как блестит, переливается. Вот. Я думаю, если я вплотную тоже за нее возьмусь, после как ветер в гриве закончу, возьму за нее очень плотненько, я думаю, что достаточно быстро я ее закончу. Ну, по крайней мере, я на это очень сильно надеюсь. Вот. Ну, а продвижение дальнейшие я буду потом снимать. Ну, надеюсь, когда лошадь отошью, здесь я тоже немножко еще продвину ее, чтобы было что показать. И потом сниму для вас видео. Вышиваю также на руках. Но я не смотрю, не вижу, что она там
затянута у меня, перетянута, да, она помятая, вот, потому что как бы она у меня скручена в рулончик и поджатая этими клипсами, вот этими зажимами. Поэтому, естественно, она у меня подмятая, так скажем. Вот. А так мне все нравится. Вот, и бисер мне нравится, и подбор мне нравится, и как все это выглядит, мне тоже очень нравится. Вот. Всем спасибо за внимание. Желаю ровных крестиков, ровных бисеринок, быстрой иголочки, вышивального настроения. Всем пока-пока.